Еще раз всем привет. У нас 32-й выпуск чтения с комментарием. Читать мы будем Ральфа Блюма. У нас сегодня тема руна Эйбас. Но перед тем, как мы приступим, на правах рекламы хотел бы вам рассказать о изменениях на канале Исследования магии. Во-первых, я создал 3 канала, тематические каналы, которые немножко распределят тематику исследований, которыми я занимаюсь. Появился канал Кастанеда глазами мага. Постепенно я буду с канала Исследования магии перегружать все видео, все мои исследования по Кастанеде на канал Кастанеда глазами мага. Плейлист на канале будет отдельно, но все видео постепенно перейдут на тот канал. Также канал Руническая диагностика, где будут все расклады по рунам. Тоже вот есть сейчас 2 расклада, и планируются дальнейшие расклады делать. Соответственно, старые расклады тоже перекочуют на тот канал, и все новые расклады будут на том канале. Соответственно, плейлист рунические расклады или руническая диагностика, как он называется, он будет на моем канале, и можно будет. Третье — это новый канал Пробуждение ведьмы, и все 6 частей, которые, мои дорогие подписчики, вам нравятся. Естественно, кто будет смотреть это видео, потому что в субботу я тоже всем расскажу, что у меня есть новых 3 тематических канала. Вот Пробуждение ведьмы будет тоже на том канале. Они потихонечку перекочуют, плейлист будет на этом канале. То есть найти, в принципе, кто захочет, можно. Для чего я это сделал? Для того, чтобы накопленный определенный материал, а у меня его очень есть материал, который даже скрыт, и я буду из него делать определенные нарезки, делать их красивенькими, приятненькими для просмотра и информационно. Может быть, там будут небольшие видео. Не исключено, что будут прямые эфиры по определенной тематике, по руническим раскладам. Но такая есть Пробуждение ведьмы, тоже может быть. Там же, кстати, будут и практики ведьмы, просто чтобы вы знали. Плейлист будет и на этом канале, но уже на другом. Поэтому вы можете просто, подписаться. Я приглашаю вас подписаться на 3 тематических канала. Так, чтобы, если вам интересны эти направления тематики, чтобы вы не пропустили новые. Я буду стараться делать так, чтобы выходило на каждом из каналов по 2 видео. Так себе пока планирую. Я хочу, чтобы 2 видео в неделю на каждом из каналов выходили регулярно. Со временем я поставлю график. Я сейчас его немножко просматриваю, подготавливаю так, чтобы, конечно, не загнать себя в угол, но чтобы можно было делать эффективно. И те, кто не хочет переходить на другие каналы, тоже никто не заставляет. На этом канале будут трейлеры выходить, но они будут выходить вот поскольку надо. Ну а на новых каналах появится график выхода видео, анонсы, в таком плане. То есть я активно разрабатываю вот такие вот направления в теме. Естественно, канал Исследования магии мы по-прежнему будем проводить чтение с комментариями. Я уже заявил вам, что после чтения Ральфа Блюма у меня очень сильное желание начать читать Филиппа Невица «Реальная магия». Мне очень нравится эта книга. Я говорил, что это одна из моих настольных, Блюм, и эта книга, она моя настольная. Я ее
по-прежнему перечитываю и нахожу очень-очень многое. Ну, у каждого есть своя настольная книга. Я думаю, я не исключение. Я хочу ее тоже прочитать сразу после Ральфа Блюма. Поэтому на канале Исследования магии будет продолжаться прямые эфиры, примерно полчаса, 40 минут, как пойдет. Я регламент беру полчаса, но иногда затягиваю. Ну, естественно, будет какая-то реклама, прямой эфир, всегда будет чат, соответственно. А на тех каналах тоже со временем, может быть, появятся какие-то прямые эфиры, тоже регулярно. Планируется, я уже смело об этом говорю, я подготавливаю к этому появление 4-го канала, следите за ссылками. Может быть, в очередном выпуске я сообщу. Это канал «Магия Таро Тота» Алистера Кроули. Это будет узкая специфика этого канала, только касаемая Алистера Кроули, его магии и Таро Тота. Также на этом же канале, не побоюсь заявить, я планирую провести вебинар на новый курс «Магия Таро Тота». Поэтому, кого интересует именно узкая ниша тарологии, чтобы не смешивать на этом канале, чтобы алгоритмы не зашкаливали и вы не путались, на этом канале по-прежнему будет исследование. А на том канале будет новый курс. О нем я объявлю чуть позже, и этот канал, соответственно, появится, и тоже я буду выкладывать, стараться выкладывать, опять же, я все графиком, своим же графиком согласую, чтобы это было регулярно и было удовлетворительно для определенной тематики. Есть очень много идей, очень проектов, которые я подготавливаю пока в таком, знаете, собираю информацию, материалы. В рамках этого канала исследования магии я хочу подготовить некоторые новые исследования, с вами поделиться. В общем, планы у меня глобальные, грандиозные. И, естественно, те, кто кроме рунических раскладов на тему рунической диагностики, я взял руническая диагностика. Расклады, которые я делаю, это не гадание, это диагностика. Поэтому на этом канале будет диагностика. Но все о рунах, о исследованиях рун будет на этом канале по-прежнему. Может быть, со временем появится еще один канал исключительно по рунической магии. Но пока мое детище исследование магии, наконец-то я определился с названием, определился с узнаваемым логотипом, не хватающий пазл. Да? В общем, дорогие зрители, кто будет смотреть, кто сейчас смотрит, я делюсь с вами своим развитием, о чем я вас попрошу. Естественно, очень хороший показатель для новых каналов, а тем более автоматически. Я это делаю в первую очередь для вашего удобства, чтобы вы выбрали ту тематику, которая вас больше всего интересует, и чтобы вы были в курсе новых моих действий, делания, исследований в определенной тематике. Поэтому я попрошу вас выбрать тематический канал, который вам больше нравится, и на него подписаться, поставить все уведомления. История, что это я говорю в начале, маркетологи учат, что это надо как-то так завуалировать, чтобы не... опять же, я понимаю так, что канал исследования магии, и кто меня знает как исследователя магии, да, Василий Ширман, исследование магии, я исследователь магии, а значит и маг, то я думаю, что с магами это понты, да, или те, кто интересуется магией, маркетинговые понты, они никому не нужны. Это должен быть какой-то прямой взгляд, прямое понимание, открытость. В определенном смысле должна быть открытость. Это так, в таком плане. Поэтому я попрошу подписаться, выбрав тематический канал, поставить все уведомления для того, чтобы не пропустить новые видео. И естественно, что на исследовании магии
уже кашки такой не будет. Будет определенное, пока вот планируется чтение Ральфа Блюма, и я думаю эту традицию провести. Мне нравится читать с вами это. Я вам хочу сказать, что я за многие уже года, сколько вот я провожу прямые эфиры, я уже научился даже говорить на перспективу, даже без участия. Никого нету, не участвует. Я это делаю, потому что я делаю, потому что это мне в первую очередь нравится. И приятно, если это нравится другим. Если не нравится, ну, такое дело. В мире 7 миллиардов людей. Если хотя бы, будем говорить, 1/10 или 1/100, это тоже очень неплохая цифра. Поэтому растем, и кому-то это пригодится. Вот. Новые исследования на канале будут обязательно, следите за анонсами. Вот, где-то так. Ну, наверное, повторить что ли по второму кругу, наверное, не буду. Перемотайте видео и прослушайте еще раз, если вам интересно. А если интересно мои рекламные сообщения, то идем дальше. Сегодня мы читаем Ральфа Блюма. И у нас руна Эйваз. Очень интересная, загадочная руна. Я поделюсь как бы своими, знаете, так, размышлениями вслух. Я когда прошел весь футарк, и так как Блюм активацию, много раз я уже делал кругов активации. Кстати, ученики, которые проходят активацию, я прохожу вместе, потому что я сопереживаю прохождение. И получается, что кто обучается, притом в разнобой, кто-то там зашел на фехах, кто-то там уже где-то на 3-м тире. Я, получается, прохожу одновременную активацию вместе с ними. Да? Я проверяю их задания, читаю их эссе. Мы встречаемся обязательно, у нас есть традиция, после каждой руны мы встречаемся на общение. То есть такой факультатив, ответы на вопросы. Также, если необходимо ученикам делать какую-то диагностику или какую-то магическую помощь, поддержку и так далее. То есть, естественно, что для меня ученики, вот я не постесняюсь высокопарности такой, они как, ну, как вот детище, да, вот как дети. Я их провожу, вот, отслеживаю их состояние, смотрю. Иногда даже когда идет такое чувствование, ну, естественно, отклик должен быть, но бывает такое вот, там, читаю задание, где-то вот проходит такое вот чувство, что что-то не в порядке. Я проверяю на руны, все ли в порядке, какие вопросы. Я чувствую, что человек находится в какой-то опасности, какой-то нестабильности, я тормошу, да, говорю, давай поговорим, давай пообщаемся. В таком плане. Почему я это все говорю? Как бы отвлекся, но я говорю это в тему. Пройдя множество активаций, я долго, для меня руна Эйваз, заметьте, не перт, многие говорят перт тайна, перт сложнее изучить, а для меня был Эйваз до определенной поры непонятен. И я очень многое, ну, как бы, рыл, собирал информацию, но она меня не удовлетворяла. Пока однажды я не прожил это на своей собственной шкуре, не ощутил прелесть Эйваза, как руны страха. Я ее называю защита от страха или просто страх. Ее многие называют защита, как защитная руна. Кстати, в сочетании с Наутис знаменитый Бин руна Волчий крюк. Тоже интересная тема, пройтись по Бин рунам. Но сегодня не об этом. Вот руна Эйваз для меня была, пока я ее не прожил по-настоящему. Можете себе представить
мужчина, мне уже так, 51 год, будем так говорить, боится. Притом страх этот внутренний. Притом страх это панический. Притом этот страх бессмысленный и безобъяснимый. Его объяснить очень сложно. Он просто вот паника внутри. Просто паника. Вот куда-то сорваться и бежать от самого себя. Поэтому я определяю эту руну как внутренняя защита, в первую очередь. Раз. Второе. Мы видим как два крючка вверху и внизу. Я ее вам увеличу. Видите, она. Крючок вверху и внизу. Это руна, которая цепляет, которая зацепливает. Самое интересное, что в ней есть две руны лагус. Когда ты в потоке, это тебя цепляет за поток. Когда ты не в потоке, то ты приземлен. Знаете, в болоте, в полном смысле. Со всем зловонием, тиной, и ты погружаешься, притом в этом моменте ты погружаешься так, что ты не можешь выкарабкаться, как будто ты в трясину попал. Это накрывает просто вот с головой, и ты тонешь. Ее еще называют руной смерти. Я вам хочу сказать, что проходя через руну, есть только два способа. Пока ты сопротивляешься, ты пуснешь, когда ты говоришь, ну все, ты выходишь. Вот в этом парадокс. Лично как для меня. Традиционно ее называют еще как защита от страхов. Есть вариант прятать голову в песок от испуга, да, то есть уйти от страха и отсидеться. Тихо, в уголочке, не трогайте меня, я буду бояться, но я ничего не буду делать. Или преодоление страха. Но опять же, как я перед этим сказал, преодоление страха заключается в том, в моем понимании, опять же, субъективном понимании, а я по-другому не могу учеников учить, как только тому, как я понимаю. Естественно, у каждого свои вибрации, но Ируне и вас нужно замереть, когда ты выйдешь. То есть замереть, умереть даже. Понимаете? Как бы перестать дергаться, не спрятаться, а просто перестать дергаться, принять все, как оно должно быть. И в этом великая сила защиты и вас. И она как за крючок берет, даже музыка, знаете, так, да, так вовремя, да, и вытаскивает. Вот это особенность руны и вас. Замечательная руна. Конечно, не хочется ее переживать, но она в определенном смысле помогает. Я вам хочу сказать, что если нужно делать формулу с преодолением, то руна и вас как раз одна из рун, которую стоит взять в формулу. Где-то так. Традиционно мы откроем схему древа Игдрасиль и посмотрим, где же у нас эта руна запряталась. А эта руна у нас запряталась, смотрите где. Между Мидгардом и Муспельхеймом. Муспельхейм, символ мира Муспельхейм, руна Дагас. Символ Мидгарда, руна Ера. Теперь смотрите. Трансформации, изменения вызывают вот эти страхи во времени. Они сеют эти страхи. Эти страхи сеются при изменении. Или обратная сторона. При трансформации возникающие страхи, да, пожинаются. Сеются или пожинаются. То есть по времени растягиваются. Знаете, страх-то мгновенный, а растягивается он на несколько дней, месяцев бывает. Ты просто в этом одном мгновении страха живешь длительный период, как в неком каком-то плотном, эфирном моменте. Кстати, символ Свартальхейма является и вас. Свартальхейм, да, мир сваргов, мир коварных сваргов, да, которые преодолевают трудом и мастерством
может быть, свои страхи. Это так. Потому что находится в подземелье, а в подземелье, видимо, тоже страшно. Хотя ко всему привыкаешь, но тем не менее этот вариант может. Обратная сторона. Посеянный страх приводит к изменению. И опять же ключиком Эйваз, который отворяет между двумя мирами, он относится к стихии огня, потому что его связь с Муспельхеймом, а мы уже с вами определили, что это стихия огня, то мы, естественно, понимаем, что активность, огненность изменений, да, движений вперед, она вызывает страх. И это естественно, это понятно, это логично. И эта связь, которая она действительно является своей продуманностью. Да, то есть целое поколение рунологов один за другим ставили такую древо Игдрасиля. Это, не знаю, пусть Меньшикова скажет, она часто использует, откуда она взяла, но я знаю просто путь, как он шел к ней и как появился у меня. Поэтому это так. Во всяком случае, пожалуйста, мы можем пользоваться этой потрясающей схемой. И более того, на практике я убедился, что не просто логично, а в ее правильности ставленные руны стали в свои ячейки именно так, как надо. Исследовать и понимать, то вы эту схему примете как основополагающую для понимания рунических законов. Вот где-то так. Ну, а теперь давайте непосредственно перейдем к самому чтению. Наконец мы перейдем к самому на 23-й минуте. Защита, отвращающая силы Тис. Кстати, по поводу Тиса я хотел вам сказать. Из Тиса делали луки, но также делали и стрелы. Почему? Тис имеет очень ровное волокно. Очень ровное. Тис относится, если не ошибаюсь, к семейству хвойных. Он вплоть до того, что дерево колется настолько ровно, что нету скапок. То есть можно его просто колоть, его не надо там резать, его колят. И, естественно, ветки тиса или даже палка тиса настолько ровная, что пока он влажный, в него можно выгнуть какую-то форму. Это одно из деревьев, которое можно, естественно, если поддать термической обработке, то есть нагреть, то тем более можно выгнуть. Самое интересное, что он не ломается, когда его выгибают. Он может шелушиться, то есть зависит, все равно есть какая-то волнистость волокна, но он как бы создает такую вот пружинистость, он пружинит. Есть еще одна особенность, если вы знакомы с хвойными породами, хвойные породы очень быстро нагнивают. То есть, если попадает скапка, там, допустим, твердых пород, там, дуб или там, еще какие-то породы, то скапка может там сидеть и кривиться. А хвойные породы сразу же начинают гнить. А тис обладает еще определенной ядовитостью. Просто гнить, а отравляет. Можно получить очень серьезное заражение крови. Поэтому, например, те же изготовители-лучники, они делали дерево не голыми руками, работали с ним в перчатках, обходили с ним предельно осторожно. Самое интересное, ведь делали не только лук, но делали и стрелы. Эти стрелы, когда попадали, если их нельзя было вытащить, а если вытаскивали, могли остаться занозы, потому что их не отшлифовывали, не отполировали специально. Но если там оставались занозы, человек умирал от заражения крови. Лечить нельзя было. То есть тисовые стрелы – это верная смерть. Если не сразу от стрелы, то спустя какое-то время
вылечить человека от попадания стрелы было невозможно. Вот и вас назвали символично Тисом. Это я вам объясняю просто, чему Тис. Понимаете? Чему Тис. Читаем дальше. Когда мы подвергаемся испытаниям, мы собираемся силами, чтобы предотвратить блокаду и поражение. В то же самое время мы развиваем в себе внутреннее неприятие поведения, порождающего стрессы в нашей жизни. Точка. Первый абзац. В чем особенность этого текста и особенность того, что когда у нас создаются блокада и поражение, да, когда мы идем в каком-то напряжении, в страхе, там, в панике, если хотите, то наступает момент, когда мы не то что смиряемся, а мы где-то начинаем привыкать к этому состоянию и понимаем, что это состояние не решает вопрос. Ты можешь бояться, ты можешь там вибрировать самыми низкими вибрациями, но на самом деле ты получаешь заражение, ты начинаешь болеть еще больше. Понимаете? В то же самое время мы развиваем в себе внутреннее неприятие поведения, порождающего стрессы в нашей жизни. Мы прекращаем быть в стрессе. Мы просто говорим: окей, как есть, так есть. Я трачу энергию на панику, на стресс, на переживания, на какие-то моменты. Я трачу точно столько же энергии, как если бы я тратил на поиск выхода из ситуации. То есть на стресс, на депрессию, на какие-то внутренние переживания, на страх я трачу колоссальное количество энергии. Нужно научиться в этом просто этот стресс преодолевать, сохранять равновесие. Потому что, опять же, лук, прицелиться. Для того, чтобы прицелиться, нужно, чтобы было дыхание ровным. Я не стрелял из лука. В таком случае, мои попытки стрелять из лука, я просто представляю, какие лучники были сильные. Это вообще просто. Это не современные луки, которые облегчают там через колесико, да, натяжечку. Легко. Вот. А тогда это было оттянуть стрелу, чтобы попасть, да еще и метко, это искусство. Но я стрелял в тире в свое время, когда учился. Была военная подготовка, нас водили в тир, и первичные навыки стрельбы я помню. Нужно полностью успокоиться, сосредоточиться на цели и на определенном ритме вдоха или выдоха смотреть и при этом смотреть, помимо совмещения мушки и прицела, нужно еще и смотреть цель, чтобы оно все совместилось. Где-то так. И вот это вот как раз и дает возможность выстрелить. А паника или там уже те, кто знакомы с военными действиями, знают, что паника, страх, эти люди погибают намного быстрее. Потому что выжить на войне или выжить в экстремальных условиях можно только максимально сосредоточившись, находясь в равновесии. Кстати, это один из принципов магии – находиться в равновесии. Если на вашем пути возникает препятствие, имейте в виду, что даже задержка может послужить на благо. Это, кстати, любимое решение Ральфа Блюма, где он говорит: если у вас то задержка может послужить во благо. Я могу сказать, что у меня и в жизни были 3 ситуации, когда задержка спасла мою жизнь. Ну, серьезно. Давайте я вам расскажу историю. Все равно я затянул. Я как-то возвращался с отдыха. У меня был еще в свое время старый Жигуленок. Такой вот
Я не знаю, как я на нем вообще ездил. Вот первая модель копейка. Он мне там, ну, получилось, что у меня была машина. Я такой счастливый, это первая моя машина. И мы поехали отдыхать. И вот где-то по дороге никак не мог обогнать вереницу фур. Ну и за мной точно так же. Я только на обгон уже смотрю, освободилась дорога, думаю, ну где-то там газану, где-то там доберусь. А у меня колесо сило правое. Я смотрю, руль, я влево, а он меня тянет вправо. Вот, я остановился, ну, снял колесо, поставил запаску, думаю, сейчас доеду до заправки, это шиномонтажа все равно найду. Мы сделаем. Ну, во всяком случае, запаска есть. Ну и машины поехали. Я такой слюсь. Эх! Тут же мог отогнать, и тут колесо. На тебе. Вот. Позлился я полчаса. Смотрю, машины вообще стали. Ну, вообще стоит. Я как-то вклинился, где-то через час мы продвинулись. Очень долго ждали уже. Так, знаете, можно было... машина, чтобы медленно ехала, ты рядом с ней мог идти пешком. Где-то так. Мы приехали, и я увидел, что машина, которая шла за мной, я не помню уже там марку, ехала в фуру. Фуры, что там случилось, и она въехала в фуру, фура накренилась. Скорая трагедия, не знаю, жив кто-то или нет. Но получается такая штуковина, что я должен был под фуру зайти. Понимаете? Я вот так вот ехал, и так вот я какое-то время ехал в молчании. Ну, такой страх, шок, что могла такая ситуация быть. Это я к чему говорю? Вот, пожалуйста, руна и вас. Она может так работать. Она может зацепить за крюк, ты рвешься, она тебе и спокойно. Таким образом убери. Поэтому то, что говорит Ральф Блюм, я на собственном опыте. Если на вашем пути возникает препятствие, имейте в виду, что даже задержка может послужить на благо. Я вам привел пример. Не стоит чересчур напористо рваться вперед, поскольку сейчас не то время или не та ситуация, когда вы посредством вашего действия добьетесь ощутимых результатов. Понимаете? О как! Мы сегодня как раз об этом с супругой мы разговаривали, и тут вечером такие подсказки. И вас советуют проявить терпение. Никаких лихорадочных действий, никаких действий по принуждению, никаких сожалений об исходах. Эта руна говорит о трудностях, которыми может быть ознаменовано начало новой жизни. Создаем напряжение, создаем трудности, сами в этих трудностях, вот. А на самом деле это сними напряжение, не будет трудностей. Может так вот даже, подсказка такая. Эта руна говорит о трудностях, которыми может быть ознаменовано начало новой жизни. Часто она предвещает период ожидания для того, чтобы источник наполнился водой, чтобы плоды созрели на ветве. Нужно время. Вот в чем вопрос. Поэтому в некоторых случаях, когда вы чувствуете, что вы попались на крючок, и вы хотите вырваться, а этот крючок вас держит на крючке, то знайте, быть может, это спасает вашу жизнь. Это так. Настойчивость и предусмотрительность требуется ныне. Способность заранее предвидеть последствия своих поступков есть отличительный признак мудрого человека. Давайте я еще раз прочитаю. Настойчивость и предусмотрительность требуется ныне. Способность заранее предвидеть последствия своих поступков, ответственность, есть отличительный признак мудрого человека. Вот подчеркиваю это красным таким вот, транспарант. Транспарант, вот честно, надо транспарант сделать на это. Способность заранее предвидеть последствия своих поступков есть отличительный признак мудрого человека. Надо выучить наизусть. Предупредите
предполагаемое затруднение посредством правильного действия, говорит эта руна. Ведь мы должны быть теми, кто решает даже в большей степени, чем теми, кто действует. Когда решение осознанно, действие не требует усилий, поскольку тогда сам универсум служит опорой нашему действию и дает ему возможность совершиться. Знаете, как Алистер Кроули говорил, когда мы исполняем свою истинную волю, свое истинное предназначение, вся Вселенная способствует этому. Вот где-то так. Влекая руну Эйвас, вы должны помнить о том, что развитие совершается через беспокойство и дискомфорт. Помните, я вот древо жизни вам не убрал, да? На самом деле, может, так и надо. Древо жизни. Комфорт, трансформация, да? Развитие совершается через беспокойство и дискомфорт, через изменение, трансформацию. Это может быть трудный период. Несомненно, он очень важен. Потому что если не будет этого трудного пути, то не будет нашей трансформации. Поэтому приведите в порядок дом свой, займитесь делом, хватит ныть, хватит вот это вот унылое говно, будьте искренни, положитесь на волю небес. Я слово небес, на волю богов. Вот на такой положительной ноте, такой замечательный и вас, хотя и очень коварный, как Тис, но он нас защищает. Он нас защищает. Отвращающая сила. Защита от страха. Страх наш союзник, как говорил Константин. Самый первый союзник, с которым нужно подружиться, это с нашим страхом. В принципе, на сегодня все. Не буду сметь вас задерживать. Благодарю, что вы смотрели это видео до конца. Ну, раз вы до конца посмотрели, я тогда вам и скажу традиционные все, как говорится, пожелания. Знаете, и пожелания. Вы уже знаете, там написано. Подпишись, поставь все уведомления. Помните о том, что я говорил с самого начала, что есть 3 тематических канала. Буду вам признателен, если вы пойдете, подпишите на эти каналы, выбрав ту тему, которая вам импонирует. На следующем занятии, видите, я уже заговариваю, на следующей встрече мы будем с вами разбирать Альгиз. Завтра в 18:00. И завтра в 19:30, напомню, 19:30 вебинар, что мы изучаем на курсе рунической биоэнергетики. Будет очень много чего интересненького. Приходите. До новых встреч. Всех вам благ.